Сфинкс и Мейн-кун будто северный и южный полюс. Если Мейн-кун – это, пожалуй, самый лохматый представитель семейства кошачьих, то у сфинкса шерсть отсутствует совсем. Катя, владелица красивого Мейн-куна по кличке Касьян, опубликовала на сайте Life Journal эту интересную историю, которая впечатлила заводчиков кошек. Однажды она собралась в отпуск, а Касьяна было решено отправить к свекрови на недельку, погостить. Но, оказывается, у свекрови тоже появился питомец. Неделю назад женщина подобрала с улицы сфинкса, от которого кто-то избавился жестоким образом. Характер у сфинкса был просто ужасный. Он воровал еду со стола, царапал стены и периодически ходил в туалет мимо лотка. Возможно, поэтому его и выкинули. Катя переживала, сможет ли ее Мейн-кун прожить неделю с чужим котом, но делать было нечего. Билеты в отпуск уже куплены, и кота необходимо было пристроить. В итоге девушка успешно слетала на отдых, а вернувшись, забрала Касьяна домой. Свекровь сообщила, что все прошло довольно благополучно, и коты совсем не воевали между собой. Прошло несколько недель, и в один прекрасный день в квартире Кати раздался звонок. Свекровь сообщила, что сводила своего сфинкса к ветеринару, и тот сообщил шокирующую новость. Во-первых, выяснилось, что сфинкс вовсе не кастрированный кот, как думали до этого, а самая настоящая кошка. Похоже, свекровь ошиблась во время определения пола своего нового питомца. А во-вторых, кошка-сфинкс оказалась беременна, и отцом, судя по всему, был никто иной, как Мейн-кун Касьян. Ветеринар хохотал до слез, когда выслушал рассказ свекрови. Через положенный срок в доме свекрови появились котята. Все они были большей частью похожи на Мейн-куна, так как гены пушистой породы сильнее, чем гены сфинкса. Однако один котенок был очень необычным, и свекровь решила оставить его себе. Ведь когда еще будет возможность завести питомца, у которого настолько разные родители? Котенок вырос в прекрасного кота, внешность которого действительно довольно необычна. Когда Катя выложила фото подросшего кота в сеть, пользователи интернета сошлись во мнении, что внешне он напоминает маленького львенка. Профессиональные заводчики кошек не рекомендуют сводить эти две абсолютно разные породы, так что подобные эксперименты лучше не повторять.